подписчики меня спрашивают: Иван, зачем тебе холодильник? Ты, наверное, там мясо хранишь или молоко? Друзья, нафиг мне этот холодильник. Вот, смотрите, вот. Там вообще ничего нету. Вот, там ничего не храню. Вот, вам показываю. И знаете, в таком состоянии он уже года 3, наверное. Я даже масло туда не ставлю. Вот меня советовали, вот масло, да. Ну, я его не пью, масло еще, ну, Саш пьет. Советовали масло в холодильник поставить. Да я вообще не люблю эти холодильники. Раз, фрукты я даже туда никогда не ложу в холодильник, это 2, потому что их потом есть невозможно после холодильника. А в-третьих, он жужжит, он звенит, он вот это вот, знаете, после, ну, это шумно. То есть я холодильники вообще не люблю, против холодильников. Вот, я холодильный, этот протестант, вот так.